Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Приехали мы сегодня на рыбалку, на первую весеннюю рыбалку. Погода стоит прекрасная. Приехали мы на новое место, здесь мы еще не были. Это залив реки Волга. Народ, видите, рыбаков много. Вода стала прогреваться, рыбка стала активизироваться и начинает ловиться. Сегодня мы будем использовать вот такую прикормку зимнюю с добавкой секретного компонента, называемого Robin Red, собственного производства. Итак, замешиваем прикормку. Добавляем немножко Robin Red. И воды из водоема. Все это замешиваем и даем настояться. Разворачиваем удочку, крепим кормушку. Кормушка у меня с весом 90 грамм. Вот такая кормушка. Крепим ее на карабин, на застежку. Из наживки у нас сегодня опарыш. В этом ведре я храню земля с червями. Я ее храню круглый год в гараже, в подвале. Можно червя, можно опарыша. По желанию. Сегодня мы будем ловить, начнем с опарыша. Вот такой цветной опарыш, довольно живой. Насаживаем по 3 штучки. Набиваем кормушку. Прикормкой. Делаем первый заброс. И ставим колокольчик. Наш запах поклевки. Так, первое удилище у нас установлено. Разматываем второе. Заброс.
Вот первая поклевка. Вот первая рыбка. Вот такой забанчик. Вот такой подлещик попался нам. Прекрасный подлещик. На мотыля. Нет, значит, на парыш.
поклевка. Посмотрим сейчас, что там. Ни червя. Хорошая. Что-то прям очень хорошее. Да. Вот такая плотвица. Вот такая плотвица. Чудесная. Прям хорошая. На червя взяла. Прекрасно.
Не успел заснять поклевку, но рыбка есть. Неплохая. Рыбка есть. Сопротивляется. Сопротивляется хорошо. Ну, подлещик, скорее всего. Да. Вы видели как? Вот такое бывает. На кормушке кормится и захлестывает. Вот так бывает. Я такого еще не видел. На один крючок две рыбы. Сорвал. А может есть. Нет, есть. Это есть. Вот такая рыба. Густерка. Не крупная. Блин, на таком состоянии. Что-то есть, бьется. Подлещик, хороший подлещик. Хороший подлещик. Что-то есть. Вот забанчик. Забаник. Хороший забаник.
Хорошо, сопротивляется. Опять она запуталась. В петлю попала. Опять в петлю попала. Блять. Опять в петлю попала. Ну вот и закончили мы сегодня свою рыбалку. Рыбалка была сегодня трудовая. Ну, много было холостых поклевок. Но в целом я рыбалкой сегодня доволен. Ловилось не очень хорошо, как я уже сказал. После обеда погода испортилась. Подул сильный ветер. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем добра.